Итак, друзья, всем привет, это новый видосик. Сейчас еду в гараж, в тот самый гараж, в котором раньше мы ремонтировали свои тачки. Все дело в чем, у меня в тачке нету домкрата, а без него, как бы сами понимаете, не все работы можно выполнить. Ямы у меня также нету, соответственно, едем туда, потому что там хотя бы какой-то домкрат имеется. Вот, ну а в ближайшее время я себе куплю какой-нибудь нормальный. Вообще в планах купить нормальный подкатной домкрат, чтобы удобно было заниматься тачкой. Ну и, конечно же, надо в машину закинуть тойотовский, для того, чтобы в случае чего можно было спокойно поднять тачку и все сделать. В этом видосе хочу позаниматься передними тормозами. Дело в чем? Иногда при нажатии на тормоз, при резком, происходит стук. Ну, такой глухой просто. Вот, буквально вот в таком же звучании стук и все. Вот. Надо посмотреть, что там с суппортами. Посмотрю направляющие. Поменяю колодки, потому что они еще немножко подсвистывают. И, короче, обслужу это все дело как положено. Так что погнали. Так, приехал в гаражный кооператив. Жду сейчас Макса. И будем заезжать в ворота. Пока полюбуемся немножко гиточкой, гитообразом. Мне нравится. Обвес прям в тему. Полосочка. Ну, короче, доволен я внешним видом, что получилось. Дальше больше буду заниматься. Такая она, короче, прям приятная, короче. Приятная булочка. Итак, в процессе тут ремонта небольшого Макса отправил за колодками. Мои колодки на самом деле в нормальном состоянии. Ну, тут запас хороший, как можете видеть, вполне себе. Но почему-то свистит, может быть другая сторона свистит. Вот, а тут у нас стоят вот эти вот тормоза двухпоршневые. И почему-то что-то тут как будто стукает. А что тут может стукать? Понятия не имею. Направляшки чувствуют себя безупречно. Я даже думаю, что не полезу, не буду смазку нарушать. Вот видите, чин-чинг. Чин-чинг. Прекрасно все. Колодки новые поставлю, всяко будет лучше. А те оставлю в качестве зипа. В общем, жду Макса. Пока займусь чисткой. И потом подкинем новые колодки. Посмотрим, изменится ли что-то, пропадет ли стук и скрип. Короче, занимаемся делами. Гита огонь. Итак, что могу сказать? Колодки новые подкинули, все нормально. Получается, что, направляющие чувствуют себя прекрасно. Пластинки немножко, короче, там болтались. Я думаю, должно быть так, что они сидят плотненько. Ну и без какого-то шевеления. Наверное, должно быть так. Ну, по крайней мере, я, когда новые такие покупал еще на Идеху, они садились плотно. В итоге немножко их подогнул, они все целые, все нормально, прикрепил. И надеюсь, что все будет замечательно, никаких посторонних шумов и так далее. Ну и, впрочем, на сегодняшний день у нас мероприятия закончены. Переключаемся в следующий день. Это у нас блог, поэтому смотрите. Итак, друзья, гараж, новый день. Сегодня буду заниматься опять какими-нибудь мелочами. Сейчас разберу пол салона, посмотрю, что там брякает, не брякает. Потому что в прошлом видосе, когда ставил обвесы, я так и не добрался до всех этих нюансов. Постепенно там посмотрю, что надо устранить и другие какие-то мелочи и нюансы. К слову, хочу отметить то, что недавно решал вопрос, почему не работает вот этот вот дворник. И для этого дела заказал себе новый моторчик. Теперь тут все работает, все красиво. Как оказывается, сгорела плата, которая идет рядом с моторчиком, которая отвечает за его функцию. Самое сложное из всей этой истории это было снять вот тут вот сам дворник с этого штифта, который тут идет, этот многогранный. Пробовал разные варианты и постучать,
И как-то подцепить, поддеть никак не удавалось. Конкретно он так затис. И на помощь мне пришел вот такой вот замечательный инструмент. Ключик-шведик. По-моему, так его называют. Просто поддел нижней частью под дворник. Соответственно, вынес вот сюда вот. И зажимая вот эту вот верхняя часть, просто начала стягивать дворник выше. И снялось буквально за пару минут. Ну как, даже не за пару минут, а за 4 секунды. Как-то так. Очень удобно. Если что, вооружайтесь, классная вещь. Так, ну в общем, сейчас буду заниматься салоном. Сниму приборную панель опять, посмотрю, что там, как там. И буду устранять все бряки. Восстанавливаю тут шильдик Алтеза. Как можете видеть, у него были какие-то огрехи, такие неприятные. Короче, прошел буковки какой-то фиолетовой краской. Плохо будет видно, ну вот, наверное, так более отчетливо. И, соответственно, вот этот фон, сама рамка, она тоже была вся облезшая. Тоже прошел ее краской. Сейчас надо будет заняться вот этими вот нюансиками. Видите, тут, грубо говоря, на контур залезла краска. Для этого нам понадобится, наверное, вот такой вот брусочек квадратный с ровной плоскостью и наждачная бумага. Так, вот что у нас получилось. В принципе, довольно-таки неплохо. Отчетливо видно надпись, и издалека как бы уже не будет бросаться в глаза то, что он облезший какой-то. У меня, конечно, есть вот такой вот вариант. Вполне себе в хорошем состоянии. Но я пока еще не придумал, как его установить, потому что тут идут вот такие вот направляющие. Их надо как-то завальцевать будет. Это оригинальный значок. В будущем, думаю, поставлю его на место. Ну, пока как-то так. Еще, кстати, друзья, есть у меня пара вот таких вот масочек. Выкрашены они в цвет 1C0. Это, как можете видеть, оригинал пластик. Уголки, все на месте. И другая, тоже, как можете видеть, это оригинальный фрагмент. Есть у меня, в общем, две вот такие масочки, я хочу их продать. Если кому-то интересно, пишите в личку, пишите в Инстаграме, ВКонтакте находите меня, либо просто в комментариях, я с вами свяжусь и продам вам вот эти вот очки. Состояние хорошее, как бы, опять же, это оригинал, по цене, думаю, договоримся. Если интересно, обращайтесь. Итак, короче, я там все разобрал, снял вот эту вот обшивку, снял приборку. Там, получается, блок сигналки немножко болтался, как непонятно что. И там по низу провода как-то тоже висели не совсем удачно. Все это посадил на хомуты. Блок проклеил спленом мягеньким, чтобы плотненько сидело, не болталось. Надеюсь, что часть шумов точно пропадет. Кстати, забыл показать, у меня теперь тут переклеенная полочка. Вот такая вот мягенькая, хорошая. Переклеил тем материалом, который был под рукой. Вот какой-то коричневый, не знаю. Ну, в принципе, текстура приятная. То есть он такой, ну, какой-то текстурный и напоминает алькантару. Ну, как бы, самое главное то, что тут нету теперь вот этих дырок от саморезов. И, соответственно, сама поверхность такая ровненькая, приятная. То есть все культурно. Помимо этого также был перешит ручник. Точно так же, как на той Алтезе. Как можете видеть, все красиво. Хороший материал. Ручная работа, ручная сборка. Все кайфово. Такие дела, друзья. Итак, друзья, еду в гараж, на улице
Минус 28, достаточно холодно, и вот такая вот херня происходит. Скрипит руль, очень сильно скрипит, отвратительно. Ну и надо, короче, этим вопросом заняться, что-то там смазать, посмотреть, может отогреть, потому что меня это прям очень сильно раздражает. Итак, сейчас при помощи вот этого вот баллончика, это у нас какая-то смазка, будем пытаться попшикать там на резинку, которая идет на рулевом валу, и я думаю, что это решит нашу проблему. Короче, пушку запустил, но все равно тут очень холодно. Минус 18 в гараже, на улице уже минус 30. Такая вот Сибирь в этом году. Короче, сейчас пробуем исправить мою проблему. Итак, залил сейчас тут все смазкой, посмотрим, как будут дела. Надеюсь, что этот скрип уйдет. Короче, ситуация в чем? Вчера, когда заехал в гараж, искал, что там у меня скрипит, думал то, что это рулевой вал, там резинка внизу идет, я ее попшикал, все резиновые соединения на колесе попшикал, все как бы сделал, погрел, проблема особо не ушла, немножко звук изменился, но очень прям такое, знаете, большое ощущение, то, что это шаровая. Соответственно, чтобы не попасть в дальнейшем в какие-то такие неприятные обстоятельства, чтобы там крыло не загнуло, чтобы там вдруг куда-то колесо мимо не уехало и какое-то вообще ДТП не произошло, решено сейчас поехать в гараж, опять туда же, потому что там есть домкрат, снять колесо, проверить, прошарить все это дело и в случае чего заменить шаровую. Поэтому сейчас еду до Макса за ключами от гаража, следом еду в магазин, покупаю шаровую, правую, нижнюю, и затем в гараж буду заниматься. Независимо от погоды, как бы душа, как говорится, неспокойна, надо все это своевременно исправить. Поэтому тепло одеваемся, прыгаем в тачку и едем. Погнали. Минус 29, не настолько уж и холодно, пойдет. Итак, господа, купил я себе шаровую. Вот такая вот фирма CTR. Для многих она известная. Такие шаровые я себе уже ставил на седаны еще. Ставил левую и правую. Отходили они у меня 3 года. Так они, в принципе, и продались на тачке. Все с ними было прекрасно. Поэтому не стал заморачиваться. Купил точно такой же вариант. Короче, двигаем в гараж. Погнали. Итак, приехал тут в гараж. Уже все собрал на самом деле обратно. Шаровую так и не поставил. Смысл в чем? Я только заехал в гараж, скрип пропал. Просто его больше нет. Просто вот колесо об асфальт шоркается и все. Скрипа никакого абсолютно. Просто я в шоке. Думаю так. Пока менять не буду. Оставлю шаровую у себя полежать на день-два. А уже потом буду разбираться с этим делом. Если ситуация повторится, будет опять меня это напрягать, то, конечно же, полезу вновь. Посмотрел суппорт, колодки там снял, все проверил. Мало ли я там где-то что-то, какой-то косяк допустил, колесо поставил аккуратно. Шаровые все постучал, пошатал, там вывесил, всяко разно все сделал. Нету никакого шума. И люфтов, соответственно, тоже нету. Короче, пока делать ничего не буду. Оставлю шаровую отдыхать. Ну и тем временем поезжу, посмотрю. Если ситуация повторится, полезу более детально. Ну, куда более детально. И так все понятно. Ну, заскрипело, там, может, вода попала какая-то или еще что-то. Надо будет только смазки, наверное, добавить новой. А так, в целом, ну, все прекрасно. Какие-то гонимые приколы, но буду с этим делом разбираться. В любом случае, я это так не оставлю, чтобы были какие-то проблемы. В общем, пока так, пока ездим. Короче говоря, друзья, на этом видос подходит к концу. Большое спасибо, что его посмотрели. Это влоговый видос, будни с Алтезой. Буду снимать такие видосы периодически и выкладывать на канал. С этой проблемой, я думаю, дальше будет видно. Если повторится, буду разбираться как-то еще более детально. Ну, рано или поздно все равно придется исправить этот момент, если он произойдет вновь. Если все будет четко, ну, значит, самоизлечилось. Бывает.
Вот. Ну и, собственно, на этом все. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Всем спасибо, всем пока.